Nos vemos una vez más. Снова здравствуйте. Nos hemos visto mucho en estos días, Мы уже так много с вами видимся за эти дни, pero cada vez las vemos más hermosas. но каждый раз вы все красивее и красивее. Dígale a la que está a su lado, Скажи своей соседке, te ves hermosa, ты очень красивая, te ves diferente. ты отличная. A las mujeres les gusta hablar. Женщинам нравится разговаривать. Y ahora le vas a decir algo a la que está a tu lado. А сейчас скажи своей соседке, ¿Cuál va a ser tu ofrenda? ¿Cuál va a ser tu ofrenda? Tu ofrenda. та, которая спереди тебя. Какова будет твоя жертва? ¿Cuál va a ser tu ofrenda? Какова будет твоя жертва? Ahí sí se ríen, ¿no? Вы смеетесь? Bueno, ya va a haber el momento de entregar esa ofrenda. И наступит момент, когда ты отдашь эту жертву. Y sé que Dios va a hacer milagros. Amén. И я знаю, что Бог будет творить чудеса. Аминь. Amén. Аминь. Ahora le vas a hacer otra pregunta a la que está a tu lado. А теперь еще спроси у своей соседки. ¿Cuántas discípulas tienes? Сколько у тебя учениц? Respóndele. Отвечайте. Amén. Аминь. Y ahora le vas a preguntar una última cosa. И сейчас спроси последнюю вещь. ¿Cuántas quieres tener? А сколько ты хочешь иметь? Wow, y yo pensé que las colombianas hablaban más. И я думала, что больше всех говорят колумбийки. Ustedes se ganaron el premio. Ну, теперь я смотрю, что это Un будет. aplauso. Аплодисменты. Hoy les quiero hablar de un tema muy importante Сегодня я хочу поговорить о очень важной теме. que también creo que es el complemento И также я думаю, что de lo que Dios quiere hacer en esta convención. это то, что Бог будет делать на этой Le he конференции. puesto como título, И я назвала ее Salvas «Спасайся, para salvar a otros. чтобы спасать других». Salvas para salvar a Спасайся, otros. чтобы спасать других. Quiero que abras tu Biblia en el libro de Éxodo, capítulo 1, И я хочу, чтобы ты открыла свою Библию на книге Исхода, 1 глава, versículo 15. 15 стих. Dice, y habló el rey de Egipto a las parteras de las hebreas, una de las cuales se llamaba Cifra y otra Fúa, y les dijo, Сказано, царь египетский повелел повивальным бабкам евреянок, из коих одной имя Шифра, а другой Фуа. cuando asistáis a las hebreas en sus partos y veáis el sexo, si es hijo, matadlo, y si es hija, entonces viva. И сказал, когда вы будете повивать у евреянок, то наблюдайте при родах. Если будет сын, то умерщвляйте его, а если дочь, то пусть живет. Pero las parteras temieron a Dios y no hicieron como les mandó el rey de Egipto, sino que preservaron la vida a los niños. Но повивальные бабки боялись Бога и не делали так, как говорил им царь египетский, и оставляли детей в живых. Y el versículo 21 dice, y por haber las parteras temido a Dios, Él prosperó sus familias. И 21 стих говорит, «И так как повивальные бабки боялись Бога, то Он устроял домы их». Hace 7 años atrás, 7 лет назад mi hermana mayor, Marcia, моя старшая сестра Марсия, ella es pastora con su esposo en California, они с супругом пастора в Калифорнии, ella estaba embarazada de su segundo hijo она была беременна своим вторым ребенком. y era un hijo que ella deseaba mucho, И этого ребенка они очень желали. porque cuando ella tuvo su primer hijo, Потому что когда у нее был первый ребенок, fue un milagro, это было чудо. ya que el doctor le había dicho que ella no podía tener hijos, Потому что врачи ей говорили, что у нее не будет детей. porque tenía un problema dentro de ella que le impedía tenerlos. Потому что у нее была проблема, которая препятствовала ей Pero tuvo иметь este детей. hijo y Но Dios hizo el milagro.
milagro. Но она забеременела, и Бог сотворил чудо. Cuando quedó la segunda vez en embarazo, И когда она второй раз забеременела, cuando ella tenía 8 meses de embarazo, когда она уже была на 8-м месяце, ella estuvo en un control médico она была на медицинском обследовании. y de un momento a otro le detectaron una enfermedad muy grave И вдруг у нее обнаружили очень тяжелую болезнь, que se llama preeclampsia, que es cuando la tensión arterial de la mujer embarazada sube и эта болезнь заключается в том, что у беременной женщины поднимается артериальное давление. y es muy peligroso para la vida del bebé y para la vida de la mamá. И это очень опасно для жизни матери, для жизни ребенка. Y el tipo de enfermedad que ella tenía И эта болезнь, которая у нее была, era la más grave de todas, это была самая тяжелая болезнь из всех. porque hay varios tipos de este problema. Потому что у этой болезни есть несколько уровней. Entonces el doctor le dijo, И так врач ей сказал: tenemos que inmediatamente sacarte al bebé нам нужно прямо сейчас извлечь из тебя ребенка, porque el bebé puede peligrar y morir. потому что он может причинить тебе вред. Y la doctora que atendió a mi hermana И врач, которая занималась моей сестрой, sabía que mis padres eran pastores. знала, что мои родители были пасторы. Y esta doctora fue donde mis padres И эта врач пришла к моим родителям y les dijo, por favor, unjan mis manos, и сказала им: пожалуйста, помажьте мои руки porque pídanle a Dios que su hija pueda ser salva и попросите у Господа, чтобы ваша дочь могла быть y здорова, que ella no muera, и чтобы она не умерла, porque es muy grave su enfermedad. потому что эта болезнь очень тяжелая. En ese momento llamamos al pastor Castellanos. И тогда мы позвонили пастору Кастеланосу, En ese mismo momento en la iglesia había intercesión. и в это самое время в церкви шла ходатайственная молитва. Por eso es tan importante la intercesión, Поэтому так важна porque en ходатайственная cualquier молитва. momento tú la necesitas. Потому что ты можешь, оно тебе может потребоваться в любой момент. Y las personas que estaban orando И люди, которые молились, empezaron a orar por mi hermana, они начали молиться за мою сестру, que Dios ungiera las manos de esa doctora чтобы Бог помазал руки этого врача, para que ella no muriera, чтобы и дочь не умерла, para que el bebé se salvara. чтобы ребенок был спасен. Y oramos tanto И мы так молились, que Dios hizo el milagro. что Господь сотворил чудо. Y cuando la doctora salió de la cirugía, И когда врач вышла из кабинета, le dijo a mis padres, она сказала моим ahora родителям: sí les voy a decir la verdad. я вам хочу сказать правду. Lo de Marcia Марсия era un milagro. – это чудо. Yo no quise decírselos antes de entrar a la cirugía Я не хотела говорить это прежде, чем я вышла из para no операционной, angustiarlos. чтобы не говорить вам ничего. Pero lo de ella era algo muy grave, Но потому что у нее действительно очень тяжелый случай был. porque ella pudo haber quedado como un vegetal, Потому что она могла остаться просто как овощ. pudo haber quedado en coma, Она могла остаться в коме. el niño se pudo haber salvado, И ребенок, может быть, и спасся pero бы, ella no. но она нет. Pero Dios hizo el milagro. Но Бог сотворил чудо. Y cuando ella va donde otros doctores И когда она говорила с другими y les врачами cuenta lo que le pasó, и рассказывала, что los произошло, doctores dicen врачи говорили, que de 1000 mujeres, что из 1000 solo женщин una se salva. только одна спасается. Y ella fue esa una que se salvó. И она была этой единственной женщиной. Y cuando yo veo eso que le ocurrió a mi hermana, И когда я узнала, что произошло с моей сестрой, yo entiendo que Dios, я понимаю, что Бог por salvar una generación, для того, чтобы спасти поколение, hace lo que sea. творит чудеса. Que para Dios las generaciones Потому что для Бога поколения tienen un valor muy importante. имеют огромное значение. Y Dios sabía И Бог знает, que dentro de ella что внутри нее estaba naciendo una generación. было целое поколение. Y por eso Dios preservó su vida Поэтому Бог сохранил ее жизнь y preservó la vida de ese bebé. и сохранил жизнь этого ребенка. Entonces yo entiendo que muchas veces Dios nos salva Поэтому я понимаю, что очень часто Бог нас y спасает nos guarda en ciertos momentos de nuestra vida и хранит нас в некоторые моменты нашей жизни, para que nosotras entendamos чтобы мы поняли la importancia важность de también salvar a otras mujeres. спасать и других женщин. ¿Cuál es el propósito de Dios para ti? Каково намерение Бога для тебя? El propósito de Dios para tu vida es de bendición y de multiplicación. Намерение Бога на твою жизнь – это благословение и умножение. Dios quiere que tú vivas la prosperidad Бог хочет, чтобы ты жила в процветании en todas las áreas de tu во vida всех сферах твоей жизни. y que ese estado de prosperidad И чтобы это состояние процветания sea progresivo,
прогрессировало, vaya en aumento. чтобы оно увеличивалось. No que tú tengas que decir, Не так, чтобы ты говорила: Señor, Господь, tengo tu bendición, у меня есть Твое pero solo благословение, en ciertos tiempos de mi vida, но только в некоторые моменты моей жизни. sino que tú puedas decir, Но чтобы ты говорила так: Señor, veo que tu bendición en mí Господь, я вижу, что Твое es благословение como во la мне. luz de la aurora, И это словно свет звезды. va de aumento en aumento. Оно увеличивается и увеличивается. Dios quiere que tú dentro de un año И Бог хочет, estés mejor que de lo que estás ahora. чтобы через год ты была в лучшем положении, чем сейчас. Y no que tu vida sea la misma siempre. И чтобы ты не оставалась на прежнем уровне. Cada año tú debes evaluar Но каждый год ты должна оценивать, qué tanto estoy mejor que el año anterior. что у тебя сейчас улучшилось по сравнению с прошлым годом. Por eso el propósito de Dios para ti es bendecirte. Поэтому намерение Божие для тебя — это благословлять Es que тебя. tú seas una mujer productiva, Чтобы ты была продуктивной una женщиной. mujer que dé vida Женщиной, которая будет давать a otros, другим, que dé vida которая будет a давать sus generaciones, своим поколениям, que dé vida a su familia. которая будет давать жизнь своей семье. El enemigo siempre busca dañar a la mujer, Враг всегда пытается оболгать женщину, porque la mujer es la que da vida a otros. потому что женщина дает жизнь другим. Entonces por eso el enemigo busca destruirla Поэтому враг ищет, как разрушить ее y matar sus sueños. и убить ее мечты. Dios hizo a la mujer fructífera, Бог сотворил женщину плодородной no solamente en lo natural, не только в естественной сфере, sino también en lo espiritual. но также и в духовной. La mujer es fructífera Женщина плодоносна, porque es la que lleva el bebé en su vientre. потому что она вынашивает ребенка в своем Tú eres чреве. la que permite que otro viva. Ты позволяешь жить другим. Tal vez el hombre Возможно, también человек, contribuye en eso, муж тоже в это вкладывает. pero finalmente esa vida de ese bebé Но в результате жизнь этого ребенка crece en el vientre de la mujer. возрастает в чреве женщины. Entonces ya Dios nos dio una naturaleza de ser fructíferas. Поэтому Бог дал нам природу быть Nos плодоносными. dio una naturaleza de dar vida a otros. Он дал нам природу давать жизнь другим. Ese es el propósito de Dios para Вот ti. это желание Бога для тебя. Pero ¿cuál es el propósito del enemigo? Но каково желание врага? Matar, hurtar y destruir. Украсть, убить и погубить. Él siempre está buscando destruir. Он всегда пытается погубить. Siempre está buscando matar, Он всегда пытается убить, robar, украсть, dañar принести вред el sueño de Dios. мечте Божьей. Siempre está buscando matar generaciones. Он всегда пытается убить поколение. Vemos que aquí la palabra en Éxodo nos cuenta Мы видим, что здесь в книге «Исход» слово нам говорит acerca de la historia о истории del pueblo de Israel. израильского народа. Por muchos años, Много лет José fue el que gobernó sobre este pueblo. Иосиф был много лет в этом народе. Ustedes saben que José fue llevado como esclavo a Egipto Иосиф правил в этом народе, и он пришел в Египет как раб. y Dios lo levantó como un gran rey. И Бог поднял его как великого царя. Y como el temor de Dios estaba en su corazón, И так как в его сердце был страх Господень, él supo gobernar de la manera correcta. он знал, как правильно управлять народом. Y en el tiempo que José gobernó en Egipto, И в те времена, когда Иосиф управлял Египтом, los israelitas se multiplicaron en gran manera. израильтяне умножались. Inclusive había más israelitas que И получилось egipcios. так, что израильтян было больше, чем египтян. Y crecían y crecían y se И multiplicaban. они росли и умножались. Pero luego José murió Но потом Иосиф умер, y se levantó otro faraón. и поднялся другой фараон. Pero ese no conocía a José. Но он не знал Иосифа. Entonces él empezó a gobernar de una manera diferente. И он начал по-другому управлять народом. Y él vio que habían muchos israelitas. И он увидел, что очень много израильтян. Y él dijo, yo tengo que matar esta generación. И он сказал, я должен убить все это поколение. No puedo permitir que sigan naciendo israelitas. Я не могу позволять, чтобы израильтяне продолжали рождаться. Porque se están multiplicando mucho. Потому что они очень Y умножились. este pueblo tiene que ser solo de egipcios. И этот народ должен состоять только из египтян. Entonces este hombre
И вот этот человек, sin temor en su corazón, в его сердце не было страха, con maldad dentro de él, у него было зло в сердце, buscó una estrategia начал искать стратегию, para matar la generación de los чтобы israelitas. убить поколение израильтян. Y ahí es cuando vemos en el versículo 16, И здесь в 16 стихе мы видим, en el versículo 15 dice, y habló el rey de Egipto a las parteras de las hebreas, una de las cuales se llamaba Cifra y otra Fúa, y les dijo, в 15 стихе сказано, царь египетский повелел повивальным бабкам евреянок, из коих одно имя Шифра, а другой Фуа. cuando asistáis a las hebreas en sus partos y veáis el sexo, si es hijo, matadlo, y si es hija, entonces viva. И сказал, когда вы будете повивать у евреянок, то наблюдайте при родах. Если будет сын, то умерщвляйте его, а если дочь, то пусть живет. Entonces el rey de Egipto Итак, египетский царь buscó la estrategia. нашел стратегию. Él dijo, ya no puedo matar a los israelitas, a los que ya han nacido. Он сказал, я не могу убить израильтян, те, которые уже родились. Entonces lo que voy a hacer Итак, то, что я буду делать, es matar la generación que viene en camino. я буду убивать поколение, которое приходит. Entonces mandó a llamar a las parteras. Поэтому он призвал повивальных бабок. Las parteras eran las mujeres que atendían a las mujeres embarazadas. И повивальные бабки – это женщины, которые помогали беременным женщинам. Las parteras eran mujeres grandes, И повивальные бабки – это большие eran женщины. hebreas, А это еврейки. eran fuertes, Они сильные. y ellas eran las que iban a las casas И они приходили в дома, a sacar los bebés de los vientres de las mujeres. чтобы извлечь ребенка из чрева матери. En esa época era muy diferente que ahora. И в те времена это отличалось от настоящих Ahora tú времен. vas a una clínica, Сейчас ты едешь в клинику, pero ya no se usa tanto este método. но тогда этот метод не использовался. Entonces esas mujeres Итак, эти женщины eran muy valiosas por lo que hacían. были очень смелые, потому что они это Y делали. ellas tenían que someterse al rey, И они должны были подчиняться царю, porque era el jefe de ellas, потому что он был над ними, era la autoridad sobre ellas. а он был авторитетом над ними. Entonces el rey las mandó a llamar Итак, царь призвал их y les dio una orden. и сказал им, Les dijo, cuando vayan a asistir a las mujeres en sus embarazos, он сказал, когда вы будете приходить к женщинам в родах, si ese bebé es mujer, если это ребенок женского пола, vas a dejar que viva. пусть живет. Pero si es niño, Но если это мальчик, entonces mátenlo. тогда убейте его. Y cuando las mujeres hebreas recibieron esta instrucción, И когда евреянки получили эту инструкцию, ellas dijeron, ¿cómo vamos a matar la vida de un bebé? они сказали, как мы можем убить жизнь ребенка. Ellas vivieron una lucha muy grande en su corazón. В их сердце была большая борьба. ¿Por qué el rey quería que mataran a esos bebés varones? Почему царь хотел убить этих мальчиков? Para que las mujeres hebreas Чтобы еврейские женщины se casaran con los egipcios. выходили замуж за египтян. Porque como iban a morir todos los niños varones, Потому что если умрут все мужчины, entonces cuando las niñas crecieran, поэтому когда девочки вырастут, no iban a haber hombres egipcios, no iban a haber hombres israelitas, то для них не будет мужчин евреев. sino todos iban a ser del pueblo de Egipto. И им придется выходить замуж за египтян. Entonces Faraón dijo, Поэтому для этого yo no quiero que las mujeres se casen más con israelitas, sino con egipcios. он сказал, я не хочу, чтобы евреянки выходили замуж за евреев, И но de чтобы esta они выходили forma за египтян. И поэтому Voy a exterminar я продолжу, el pueblo israelita я прекращу народ para que ya no израильский, se puedan multiplicar. чтобы они не могли умножаться. Yo puedo ver que la estrategia del enemigo И я вижу, что это стратегия врага. siempre va detrás de destruir generaciones. Она всегда состоит в том, чтобы разрушать поколение. En ese momento, И в этот момент la vida de todos esos niños que iban a nacer, жизнь всех этих детей, которые должны были porque родиться, eran miles de mujeres las que estaban en embarazo, потому что тысячи женщин были la беременны. vida de esos niños Жизнь этих детей estaban en manos de tan solo unas parteras. была в руках вот этих повивальных бабок. Ellas eran quien decidían Они знали, кому они служат. si preservaban la vida de esos niños Если они сохранят жизнь этих детей, y morían ellas, то умрут они. o si mataban a esos niños А если они убьют y этих детей, vivían ellas. то они будут жить. Ellas tenían que escoger. И им нужно было избрать. Ellas tenían que decidir qué hacer en ese momento. Им нужно было избрать, что делать в этот момент.
El enemigo siempre va a buscar matar tus sueños. И враг всегда будет искать, как убить твою мечту. El enemigo siempre va a querer destruir familias, Враг всегда будет искать, как разрушить семью, destruir generaciones, разрушить поколение. pero siempre va a haber alguien que va a guardar de ti. Но всегда будет находиться рядом с тобой кто-то, кто об тебе Si tú позаботится. estás aquí hoy sentada, Если ты сейчас здесь сидишь, tal vez ya pasó mucho tiempo después de haber ido a un encuentro, возможно, ты уже давным-давно была на pero энкаунтере. yo sé que hubo una persona que a ti te guardó. Но я знаю, что был один человек, который заботился о тебе. Hubo una partera Это была одна повивальная que te бабка, compartió de Dios, которая рассказала тебе о que Боге, no permitió que tú murieras которая не позволила тебе умереть en el mundo, в мире, en las drogas, в наркотиках, en los vicios. в пороках. No sé quién fue la persona que te ganó a ti para Dios. Я не знаю, кто этот человек был. De pronto fue tu padre, Возможно, это твой отец tu abuela, или твоя una бабушка, hermana, сестра, una amiga. Подруга. Pero cuando esa persona te compartió de Dios, Но когда этот человек рассказал тебе о Боге, preservó tu vida, он сохранил твою te жизнь, salvó, он спас te тебя, guardó del mundo. он сохранил тебя в Si этом hoy мире. tú no estuvieras en este lugar, Если бы ты сейчас не сидела ¿a здесь, dónde estarías? где бы ты сидела? Tal vez algunas no estarían vivas, Возможно, кто-то уже не был бы в живых. estarían enfermas, Возможно, вы были бы больны estarían en vicios, или в пороках. estarían perdidas en el Вы mundo, бы потерялись в этом en la мире, depresión, в депрессии. con su hogar destruido. У вас бы была разрушена семья. Gracias a que un día alguien te salvó Спасибо, что однажды кто-то спас y тебя preservó tu vida, и сохранил твою es que жизнь. tú estás en este lugar. Поэтому ты можешь сидеть здесь. Por eso es que hoy estás aquí. Поэтому ты сейчас здесь. Mira la importancia de preservar la vida de otros. Посмотри, как важно сохранять жизнь других. Porque cuando yo preservo la vida de alguien, Потому что когда я сохраняю чью-то жизнь, estoy preservando la vida de generaciones. то я сохраняю жизнь целых поколений. Y esa persona que un día te ganó a ti, mujer, И этот человек, который однажды завоевал тебя, tal vez solo estaba pensando en ti. возможно, он думал только о тебе. Lo que ella no sabía Но этот человек es не que знал, detrás de ti что идет за тобой, habían más mujeres. что там еще больше Y женщин. cuando te salvó a ti, И когда он спас тебя, también salvó a todas esas mujeres que hay detrás de ti. он также спас всех этих женщин, которые придут после тебя. Por eso el enemigo siempre busca matar generaciones. Поэтому враг всегда ищет, как убить поколение. Pero vemos que estas mujeres fueron valientes. Но мы видим, что эти женщины были смелыми. Estas dos parteras, Эти две повивальные бабки, una se llamaba Cifra одну звали Шифра, y otra se llamaba Fua. а другую звали Фуа. No sé estos nombres de dónde vengan, son un poco extraños. Я не знаю, откуда пришли эти имена, они No немного sé cómo странные. suenan en ruso, Я не знаю, как они звучат по-русски, pero en español suenan muy extraños estos nombres. но на испанском они звучат очень странно. Pero lo que más me impacta es el significado que tienen estos dos nombres. Но меня впечатляет значение этих двух имен. Cifra significa justa, Шифра означает праведная, honesta, честная, legítima справедливая y propia. и верная. Y Fua significa espléndida, И Фо означает прекрасная, magnífica чудесная y resplandeciente. и потрясающая. Eran tan solo unas parteras, Это были просто повивальные pero el бабки. significado de sus nombres Но значение их имен era tan valioso. так значимо. El significado de sus nombres Значение этих имен mostraba realmente la naturaleza que ellas tenían. показывало на самом деле природу, которая была в них. Y era la de mujeres valientes, И это были смелые женщины. mujeres esforzadas, Женщины сильные. mujeres que no temieron, Женщины, которые не имели страха. mujeres que temían a Dios, Женщины, у которых был Бог. mujeres que querían salvar a otros. Женщины, которые хотели спасать других. Vemos que en ellas hubo unas características importantes. И мы видим в них несколько очень важных характеристик. Ahí en el versículo 17, la primera parte dice, pero las parteras temieron a Dios. Первая часть 17 стиха говорит: но повивальные бабки боялись Бога. Lo primero que hubo en ellas Первое, что было в них, es temor a Dios. это страх Божий. Ellas temieron a Dios. Они боялись Бога. Tal vez el rey de Egipto Возможно, царь египетский, era autoridad sobre ellas. он был авторитетом над ними. Pero el rey de Egipto no era más grande que el Dios que había en ellas. Но царь
египетский был не больше, чем Бог, который был в них. Ellas temían a Dios. Они боялись Бога. Ellas sabían al Dios que servían. Они знали Бога, которому они служат. A pesar de que su rey creyera en otros dioses, Несмотря на то, что их царь верил в других богов, el Dios de ellas nunca cambió. их Бог никогда не изменялся. Ellas temieron a Dios. Они боялись Бога. Ellas no perdieron sus principios. Они не потеряли свои принципы. Ellas pudieron haber dicho, Они, может быть, сказали, obedezcamos a lo que el rey dice. они могли сказать, послушаемся царя. Puede ocurrir que si no cumplimos esta orden, Возможно, мы не сможем исполнить el это. rey vaya a matar a nuestros hijos, Если мы не исполним это повеление, он o убьет vaya a наших matar a детей. nuestros esposos. Или убьет наших мужей. Ellas no pensaron en ellas. Они вот об этом не думали. Ellas ante todo temieron a Dios. Потому что они боялись Бога. Eran mujeres obedientes. Это были послушные Eran женщины. mujeres sin argumentos. У них не было аргументов. El temor de Dios siempre debe estar en tu vida. Страх Божий всегда должен быть в твоей Cuando el жизни. temor de Dios está en ti, Когда страх Божий в тебе, tú eres una mujer de principios. то ты становишься женщиной принципов. Tú eres una mujer que dice no al pecado, Ты станешь женщиной, которая скажет нет греху, no a la tentación, нет искушению, no a lo incorrecto. нет неправедному. Eso es temor a Dios. Это страх Божий. Temor a Dios es cuando tú no cambias tus principios por lo que otros te dicen. Страх Божий – это когда ты не меняешь свои принципы из-за того, что тебе говорят другие. Una segunda característica en estas mujeres, И вторая характеристика у этих женщин. en el versículo 18 dice, y el rey de Egipto hizo llamar a las parteras y les dijo, ¿por qué habéis hecho esto, que habéis preservado la vida a los niños? 18 стих говорит, царь египетский призвал повивальных бабок и сказал им, для чего вы делаете такое дело, что оставляете детей в живых? El rey se enteró de que ellas no estaban matando a los niños varones, Царь узнал, что они не убивают детей мужского пола, sino que ellas iban a esas casas но они приходят в дома, y cuando veían que era una niña, la recibían, и когда они видят, что это девочка, они ее y принимают, cuando veían que era un niño, también lo recibían. и когда они видят, что это мальчик, они его тоже принимают. Entonces el rey se enteró, И поэтому царь узнал об этом, las mandó a llamar и он снова призвал их. y les dijo, ¿por qué están preservando la vida de los niños? И он говорит, почему вы сохраняете жизнь мальчиков? Si yo di la orden que no lo hicieran, Ведь я повелел вам не делать так. pero estas mujeres Но эти женщины, no se dejaron intimidar. они не испугались. Ellas no permitieron la intimidación. Они не позволили себя запугать. Ellas no tenían temor a Faraón, Они не боялись фараона, porque ellos sabían que su Dios las defendía, потому что они знали, что их Бог защитит их, que su Dios guardaba de ellas. что их Бог позаботится о них. Cuando nos dejamos intimidar del enemigo, Как часто мы позволяем врагу запугать cuando себя, dejamos que esas voces extrañas когда мы принимаем эти странные hablen голоса, a tu oído y te digan, которые говорят в твои уши и no говорят hagas тебе, eso, не делай этого, no obedezcas, не делай этого, не послушайся. mejor haz lo que esa persona te está diciendo. Лучше сделай то, что тебе говорит этот человек. Estas mujeres fueron valientes. Эти женщины были смелыми. Ellas pudieron haber sentido temor de Faraón, Они не испугались фараона, pero ellas sentían era temor de Dios. но они чувствовали страх Божий. Una tercera característica que veo en estas mujeres И третья характеристика, которая есть у es этих que ellas женщин, determinaron cuidar lo que Dios les había dado. они приняли решение хранить то, что Бог им доверил. Ellas determinaron preservar la vida de estos niños. Они приняли решение сохранять жизни этих детей. Ellas decidieron cuidarlas. Они приняли решение заботиться о них. Ellas pudieron haber tomado la decisión Они могли принять решение de haber sido obedientes a Faraón, быть послушными фараону, pero Dios les había dado una responsabilidad но Бог дал им y ответственность. ellas decidieron cumplirle a Dios И они предпочли исполнить это для Бога y preservar la vida de estos и niños. сохранять жизнь этих детей. Esto muestra que ellas eran unas mujeres de compasión. Это показывает, что это женщины посвященные. En ellas había compasión. И в них было сострадание. Yo creo que en ese momento, cuando la mujer estaba en el parto, Я думаю, что в этот момент, когда женщина была в родах, ellas no tenían el corazón para matar la vida de un niño. в их сердце не было желания убить жизнь этого ребенка. Usted sabe qué significa
significa ese momento? Вы знаете, что означает Que этот usted esté момент? frente a una mujer que está dando a luz Когда ты стоишь перед женщиной, которая в y родах, que el niño salga и когда выходит y que usted младенец, tome un cuchillo y lo mate. и им нужно было воткнуть в него нож и убить. Eso era lo que esperaba Faraón que ellas hicieran. Этого ожидал фараон, чтобы это они сделали. Es algo absurdo, Это абсурд. pero podía haber gente que lo podía hacer. Но они могли быть этими женщинами, которые Pero сделали бы так. las mujeres parteras temían a Dios. Но эти повивальные бабки имели Бога в сердце. Por eso ellas decidieron cuidar lo que Dios les había dado. Поэтому они приняли решение заботиться о том, что Бог дал им. Hoy, mujeres, Сегодня, женщины, Dios también les está pidiendo cuentas. Бог также просит у вас отчета. Dios ha puesto mujeres en tus manos. Бог вложил женщин в твои руки. Dios te ha dado fruto. Бог дал тебе плод. ¿Qué has hecho con ese fruto? Что ты делаешь с этим ¿Lo плодом? has preservado? Ты его хранишь? ¿Lo has cuidado? Ты заботишься о ¿O нем? lo has dejado ir? Или ты его оставила? Cuando no cuidamos el fruto, Когда мы не заботимся о es плоде, como si lo estuviéramos matando. это все равно, что мы убиваем. Es como si se lo estuviéramos entregando al enemigo en sus manos. Это все равно, что отдать этот плод в руки врага. Es como si tú le dijeras al diablo, Это все равно, что сказать дьяволу: no tengo tiempo para esa mujer, у меня нет времени на эту женщину. tengo muchos problemas, У меня много проблем. tengo cosas que hacer, Мне много что нужно estoy muy сделать. ocupada, Я слишком занята. no tengo tiempo. У меня нет времени. Cuando tú haces eso, Когда ты так tú le estás делаешь, diciendo al enemigo, то ты говоришь врагу: toma esa persona, возьми этого porque no человека, tengo tiempo para потому что у ella. меня нет для нее Y времени. tal vez esa persona И, возможно, этот puede человек volver al mundo, может вернуться в мир, puede volver atrás, может вернуться назад, puede volver a recaer en cosas que ya había dejado, может снова упасть в те вещи, которые она оставила. porque no hubo una mujer allí, Потому что здесь не было como женщины, las parteras, как эти повивальные que бабки, cuidara de esa mujer, которые позаботились бы об que этой женщине, preservara ese fruto. которые сохранили бы этот плод. Otra característica que hubo en estas mujeres Еще одна характеристика, которая была у es этих que женщин, ellas это то, что они fueron fructíferas были плодоносны y fieles и верны en medio de la dificultad. в проблемах. En el versículo 12 dice, В 12 стихе говорится: pero cuanto más los oprimían, tanto más se multiplicaban y crecían, de manera que los egipcios temían a los hijos de Israel. «Но чем более изнуряли его, тем более он умножался и тем более возрастал, так что опасались сынов Израилевых». Entre más Faraón oprimía a los israelitas, Чем больше изнурял фараон израильтян, ellos más se multiplicaban, тем больше они умножались. hasta el punto que los egipcios До тех пор, что даже египтяне temían a los israelitas, начали бояться израильтян, porque cada vez eran más y más y más. потому что их было больше, больше и Y больше. los egipcios cada vez eran menos, menos y menos. А египтян становилось все меньше, меньше и меньше. Y las parteras И повивальные бабки pudieron haber sentido temor por eso. могли испугаться этого. Ellas pudieron haber dicho, no queremos que Faraón ataque nuestras familias. Они могли сказать: мы не хотим, чтобы фараон атаковал наши семьи. Pero ellas fueron fieles. Но они были верны. Ellas fueron obedientes. Они были послушные. Los israelitas no se debilitaron Израильтяне не уставали. en medio de esa dificultad que estaban viviendo. Даже во времена этих сложностей, которые они переживали, Ellos se fortalecían más. они усиливались. A veces hay algunas mujeres И есть иногда женщины, que la dificultad las debilita. которых ослабляет проблема. Que la dificultad es una excusa para no servirle a Dios. И они говорят, что проблема — это оправдание для них. Que le han dicho a su pastora o a su líder, И они говорят своему пастору или лидеру: estoy pasando por momentos difíciles у меня сейчас очень трудные en mi моменты. casa, У меня дома, en mi trabajo, на моей en mi работе, в familia, моей семье, en mis в finanzas. моих финансах. Hay momentos muy difíciles. У меня очень трудные моменты. Voy a dejar un tiempo el ministerio Я сейчас служение оставлю y me пока. voy a dedicar a arreglar mi vida. И я пока устрою свою Y cuando жизнь. la arregle vuelvo. И когда я ее устрою, я вернусь. Tú no sabes todo lo que puede pasar en ese camino. Но ты не знаешь все, что может произойти на De этой irte дороге. y volver. Пока ты будешь идти и возвращаться. Quizá vas a perder muchas cosas. И ты можешь очень многое потерять. Vas a perder tu tiempo. Ты потеряешь время. Vas a afectar a aquellos que habían creído en ti. Ты будешь влиять на тех, кто поверил в тебе. Entonces yo creo que si los hijos de Israel
Поэтому я думаю, что если бы дети, сыны Израиля, entre más los oprimían, чем больше их унижали, más se multiplicaban, они тем более más умножались, crecían. они больше росли. ¿Por qué nosotras, Потому что en medio de la dificultad, мы в проблемах, в no сложностях, crecemos más y nos multiplicamos почему más? мы не усиливаемся и не растем? Cada vez que se le acerque una discípula y le diga, Каждый раз, когда ко мне подходит ученица и говорит, no me puedo multiplicar, я не могу умножаться, en este momento no puedo crecer, я сейчас не могу расти, no me siento bien, я плохо себя estoy чувствую, pasando por un mal momento, у меня плохой сейчас момент в usted жизни. llévela a Éxodo 1, capítulo 1, versículo 12. Вы должны привести ее к книге Исход, 1 глава, 12 Y стих. usted le va a decir, pero entre más los oprimían, tantos más se multiplicaban y crecían. И сказать им, но чем более изнуряли его, тем более он умножался. Entonces, en el momento difícil, Поэтому в трудные моменты es cuando tú más te vas a multiplicar. ты должен еще больше Es cuando умножаться. tú más vas a crecer. Ты должен еще больше Porque расти. Dios va a usar tu debilidad. Потому что Бог будет использовать твою Porque слабость. Dios va a usar ese momento difícil que estás viviendo Потому что Бог будет использовать этот сложный момент, который ты переживаешь, para salvar la vida de otras mujeres. чтобы спасать жизни других женщин. Las parteras no sabían Повивальные бабки это знали, que Dios estaba usando ese momento difícil de sus vidas, что Бог использует этот сложный момент их жизни. porque era un momento difícil no solamente para la que estaba embarazada, Потому что это был сложный момент не только для тех, кто был беременный. también era un momento difícil para las parteras, Потому что это был сложный момент и для повивальных бабок. porque sobre ellas estaba la gran responsabilidad, Потому что на них лежала большая ответственность. sobre ellas estaba la presión de no saber qué hacer, На них лежал этот груз, они не знали, что делать. de no saber qué decisión iba a tomar el rey si ellas no obedecían. Они не знали, какое решение примет царь, если они не будут ему послушны. O sea que ellas estaban bajo presión, Поэтому они были подавлены. pero ellas decidieron obedecer. Но они решили быть послушными. Decidieron guardar el fruto y preservar la vida de otros. И сохранить плод, и сохранить жизнь других людей. Hoy Dios te está haciendo un llamado. Сегодня Бог делает тебе призыв. Así como yo te he salvado a ti, Так как я спас тебя, así como un día alguien te salvó a ti, так как однажды кто-то спас тебя, ahora tú vas a salvar a otras mujeres. сейчас ты будешь спасать других Ese женщин. es el llamado que hoy Dios te está haciendo. Это призвание, которое Бог делает тебе. Tu corazón ya ha sido restaurado. Твое сердце восстановлено. Dios te ha bendecido. Бог тебя благословил. Es hora de ir y también salvar a otras mujeres. Теперь надо идти и также спасать других женщин. Tú vas a ponerte una meta. Ты должна поставить себе цель. Si no tienes tus 12, Если у тебя нет своих tu 12, meta va a ser salvar 12 mujeres. твоя цель должна быть спасти 12 Y женщин. antes de que termine este año, И прежде чем закончится этот год, la que no tiene sus 12 если у тебя нет 12, va a tener sus 12 completas. ты должна набрать свои Va a 12. salvar la vida de 12 Ты mujeres. должна спасти жизнь 12 Si женщин. no las tiene, Если у тебя их нет, las va a buscar, и найди их, las va a llamar. призови их. Pero cuando tú salvas 12 mujeres, Но когда ты спасешь этих 12 estás женщин, salvando la vida de multitudes de familias. то ты спасешь жизнь множества семей. Si ya tienes tus 12 completas, Если у тебя уже есть твои 12, entonces ahora vas a pensar en 144. тогда начинай думать о 144. Si ya tienes tus 144, Если у тебя уже есть 144, entonces ahora vas a pensar en tus 1728. тогда думай о 1600. Pero tu meta va a ser salvar mujeres. Но твоя цель должна быть спасать женщин. Ya tú eres salva, Если ты спасена, ahora vas a salvar a otras. теперь спасай других. Vas a salir del conformismo. Ты должна выйти из этого состояния Hay algunas удовлетворения. que solo reciben Есть люди, которые только y получают. reciben y reciben y reciben. И они принимают, и принимают, и принимают. Vienen a la iglesia, Они приходят в церковь, están en la escuela de líderes, они заканчивают школу лидеров, escuchan el и mensaje, они слушают van послания, a la célula, они идут в ячейку, vienen a las convenciones, они приходят на конференции, pero no salvan a nadie. но они никого не спасают. Cuando dicen qué fruto tienen, И когда у них спрашивают, какой у тебя плод, no es que no he podido, ну, у меня не es que получается. tengo cosas que hacer, Мне просто столько Es всего que mi нужно esposo, сделать. И у меня mi супруг, familia, моя семья, mis hijos, мои дети. estoy cansada, Я устала, estoy enferma. я больна. Siempre hay un pero. Всегда есть какое-то «но». Las parteras no tuvieron ni un solo pero. У повивальных бабок
не было ни одного «но». Ellas estaban poniendo en riesgo su familia. Их семьи переживали риск. Estaban poniendo en riesgo a sus hijos. Они подвергли риску своих детей. Pero ellas sabían que si preservaban la vida de esos niños, Но они знали, что если они будут сохранять жизни этих детей, Dios iba a cuidar de ellas. Бог позаботится о них. ¿Qué beneficios recibieron estas mujeres И что сделали эти женщины? por haber preservado la vida de estos niños? За то, что они сохранили жизнь этих детей. En el versículo 20 dice: В 20 y стихе Dios говорится: hizo bien a las parteras, y el pueblo se multiplicó y se fortaleció en gran manera. «За сие Бог делал добро повивальным бабкам, а народ умножался и весьма усиливался». Y por haber las parteras temido a Dios, Él prosperó sus familias. И так как повивальные бабки боялись Бога, то Он устроял дома их. Y Dios hizo bien a las parteras. И Бог делал добро повивальным ¿Dios бабкам. hizo qué? Что делал Бог? ¿Dios hizo qué? Что делал Бог? Eso. Это. Eso hizo Dios a las parteras. И именно это делал Бог повивальным Hizo бабкам. bien. Он делал добро. No les hizo mal, Он не делал им зло. les hizo bien Он делал им добро, porque obedecieron. потому что они послушались. Dios las guardó, Бог сохранил их. las protegió. Он спас El их. rey las pudo haber matado, Царь мог убить их, porque en esa época las medidas eran fuertes cuando no había obediencia. потому что в те времена наказание было сильным, если ты не послушен. Pero Dios les hizo bien. Но Бог делал им добро. Y también el pueblo se multiplicó y se fortaleció en И gran также manera. народ, он умножился и усилился. ¿Qué beneficios hay cuando tú salvas la vida de otros? Какие преимущества ты получаешь, когда спасаешь жизни других? Viene el bien sobre tu vida. Приходит добро на твою жизнь. Cuando tú salvas la vida de otros, Когда ты спасаешь жизни других, viene la multiplicación. приходит умножение. Cuando tú salvas la vida de otros, Когда ты спасаешь жизни других, también ocurre lo que dice el verso 21. также приходит то, что Y говорится в por haber 21 las стихе. parteras temido a Dios, Él prosperó sus familias. И так как повивальные бабки боялись Бога, то Он устроял дома их. Dios prosperó sus familias. Бог устроял их дома. Cuando ellas estaban en ese momento Когда они проходили этот момент, recibiendo esos bebés, и они принимали этих детей, Dios estaba Бог en la casa de ellas находился в их домах guardando sus hijos y su esposo и хранил их детей и их y супругов, prosperándolas. и устроял их дома. Ellas no sabían Они не знали, que por guardar la vida de otros, что за то, что они сохраняют жизни других, Dios las iba a bendecir a ellas. Бог благословит их самих. De pronto las parteras Поэтому повивальные бабки eran mujeres humildes. были женщины смиренные. De pronto alguna de ellas Возможно, кто-то из них estaba pasando por un momento familiar difícil. проходил тяжелую семейную ситуацию. Cuando tú le sirves a Dios, Но когда ты служишь Богу, Dios te recompensa. Бог тебе воздаст. ¿Y sabes en qué te recompensa? И знаешь, в чем Он тебе En lo воздаст? que tú menos te imaginas. В том, чего ты ждешь меньше всего. Te recompensa trayendo tus hijos a los caminos de Dios. Он воздаст тебе в том, что твои сыновья придут на пути Божьи. Te recompensa haciendo que tu esposo se convierta. Он воздаст тебе тем, что твой супруг придет к Богу. Te recompensa trayendo prosperidad. Он воздаст тебе тем, что принесет тебе процветание. Estas mujeres Эти женщины recibieron recompensa de parte de Dios. получали воздаяние от Бога. Estas mujeres no se quedaron con las manos vacías. Эти женщины не остались с пустыми руками. Dios las prosperó. Бог дал им No hay процветание. nada más que traiga más prosperidad y bendición Нет ничего, что принесло большего процветания и que благословения, servirle a Dios. чем повиновение Богу. Yo sé que una profesión es una bendición. Я знаю, что пророчество – это благословение. El ser médico, Например, и разные el ser abogado, профессии – это медик или адвокат. el prepararse en la universidad es una gran bendición. Чтобы учиться в университете – это большое Y si благословение. lo puedes hacer, hazlo. И если ты можешь это делать, делай. Pero yo creo que no hay nada más que dé más prosperidad y bendición que servirle a Dios. Но я думаю, что ничто не приносит больше благословения и процветания, чем служение Богу. Esa es la profesión que mejor recompensas da. Это профессия, которая приносит больше всего вознаграждения. Porque cuando tú eres un excelente médico, Потому что если ты превосходный врач,
estás ayudando a otros, ты помогаешь другим, estás dando salud a otras personas, ты даешь здоровье другим pero людям. tal vez la familia de ese médico está destruida. Но, возможно, семья этого врача разрушена. Tal vez su vida emocional está mal Возможно, его эмоциональная жизнь на низком y уровне. su medicina no le va a ayudar para eso. И его таблетки не помогут ему. Solo le va a ayudar para curar enfermos. Они помогут только для того, чтобы исцелять Pero больных. cuando tú le sirves a Dios, Но когда ты служишь cuando tú Богу, estás allí haciendo tu célula, когда ты открываешь свою tu ячейку, reunión de 12, ты имеешь свое собрание estás allí 12, en la iglesia orando, и ты в церкви молишься intercediendo. и ходатайствуешь. cuando tú sales a las calles Когда ты выходишь на a ganar улицу a otros, и завоевываешь cuando других tú le людей, estás sirviendo a Dios, когда ты служишь Богу, Dios está haciendo cosas por ti. Бог делает все за тебя. Está guardando a tus hijos, Он хранит твоих детей, está guardando a tu esposo, Он хранит твоего está супруга, guardando a tu familia, Он хранит твою está семью, guardando tus Он finanzas, хранит твои está финансы, prosperándote, Он дает тебе está процветание, trayendo bendición a tu Он vida, дает благословение в твою жизнь, porque Él siempre da recompensa потому что Он всегда a вознаграждает aquel que salva a otros. тех, кто спасает других. Mujeres, Женщины, Dios les ha dado una fortaleza, Бог дал вам силу, Dios las ha hecho fuertes. Бог сделал нас Yo сильными. creo que la mujer rusa, Я думаю, что русская tal vez женщина, por su pasado, возможно, из-за por прошлого, cosas difíciles que tuvieron que vivir из-за всех тяжелых ситуаций, которые пришлось en los пережить gobiernos в pasados, правительстве в la прошлом, mujer rusa es fuerte. русская женщина, она сильная. Es una mujer que enfrenta dificultades. Это женщина, которая может сталкиваться с проблемами. En su ADN И в ее ДНК hay una fortaleza especial. есть особенная Y сила. es algo que Dios les ha regalado. И есть нечто, что Бог еще подарил. Yo quiero motivarte И hoy я хочу a мотивировать que тебя tú сейчас, uses eso, чтобы ты esa fortaleza, имела эту силу. esa fuerza espiritual, Она у тебя есть, esa духовная fuerza сила, física, физическая para сила, que ahora salves a otras mujeres. чтобы сейчас спасать других женщин. Ya no vas a terminar más este año Я не хочу, чтобы ты закончила этот год, diciendo, говоря: Señor, Господь, soy una buena cristiana, я хорошая yo voy a la христианка, iglesia, я хожу в церковь, ya no estoy con mis amigos del mundo, я уже не со своими мирскими yo друзьями, estoy sirviéndote, я служу тебе, pero no tengo fruto. но у меня нет плода. Dios quiere que tengas fruto. Бог хочет, чтобы у тебя был Y la плод. mejor manera de tener fruto И самый лучший способ иметь плод es cuando salvamos a otros. — это когда мы спасаем других. Es cuando los preservamos del mundo. Это когда мы спасаем их жизни от мира. Es cuando los rescatamos de las drogas. Это когда мы их вырываем из Cuando наркотиков. los rescatamos de la depresión, Когда мы их вырываем из de la депрессии, enfermedad, из болезни, de la tristeza. из грусти. Cuando tú haces eso, Когда ты это tú делаешь, estás salvando la vida de otras mujeres. ты спасаешь жизни других женщин. Yo quiero que por un momento tú pienses Я хочу, чтобы ты подумала на минутку en los rostros de las mujeres que han pasado por tus manos. и представила лица тех женщин, которые прошли через твои руки. Hay algunas que dicen, no, que creo que perdería la cuenta. И, возможно, кто-то скажет: нет, я потеряла счет. Yo sé que aquí todas Я знаю, что здесь han все, tenido contacto у вас у всех был con más контакт de 12 mujeres en su vida. больше, чем с 12 женщин в вашей O por lo жизни. menos desde el día que conocieron a Dios Или, по крайней мере, с того момента, как вы узнали hasta el Бога, día de hoy. до сегодняшнего дня. ¿Cuántas mujeres no han pasado por tus manos? Сколько женщин прошли через вашу жизнь? Lo que Dios te pregunta hoy Это Бог спрашивает es тебя. ¿a cuántas de ellas has preservado sus vidas? Скольким из них ты спасла жизнь? Las has cuidado, О ком ты Las has позаботилась? amado. Кого ты любила? las has cuidado como esos bebés. О ком ты позаботилась, как о своем ребенке? ¿Y a cuántas de ellas И о скольких из них? has dejado perder? И скольких из них ты потеряла? Tal vez por tus problemas, Возможно, из-за твоих por проблем, tus situaciones, из-за твоих por las ситуаций, cosas que has vivido. из-за того, что ты переживала. Pero hoy Dios te dice, Но Бог тебе si говорит: esas parteras lo hicieron, если эти повивальные бабки это que делали, vivían en momentos de más dificultad que de los días de hoy, тяжелые моменты, чем сейчас, con más razón tú te vas a levantar то ты должна еще y больше vas a tomar подняться una и decisión. должна принять решение. Señor, Господь, tú me has salvado a mí, ты спас меня. ahora voy a salvar a otros. Сейчас я буду спасать других. Quiero que lo repitas después de mí. Señor, Я хочу, чтобы ты повторила за мной: Господь, tú me has salvado a mí, ты спас меня.